Так, поют зеленушки. Это голос снегиря снова 27 ноября. Я его услышала, но никак не могла увидеть. Наконец я нашла ту сосну, на которой он сидит. Прибежала белочка. Немножко понаблюдаю, а потом пойду дальше смотреть. Белочка серая. Зеленушка совсем не мешает другим птицам, она даже их не прогоняет, как снегирь. Все равно показывает, что близко не подходить. Цвет клюва зависит от питания зеленушки. У нее был розовый, слегка розовый, бледно-розовый. И посмотрим. В конце зимы такого цвета будет клюв. Птицы боятся. Зеленушка заняла место на кормушке. Красивые суйки, не перестают удивляться. Особенно мне нравится голубой цвет. Цвет моря и неба. Цвет реки. Когда безоблачное небо. Небо затянуто облаками, и поэтому, если смотреть в вышину, то я вижу, проблескивает голубизна неба, но ее все равно не видно. От этого сегодня теряется вид.